ноутбук ставим тут стримы идет у нас мы смотрим типа то что крылья то что мавики летают типа и уже туда в принципе там и цели берем и там, ну, информацию которая нам нужна табуретка моя тут табуре. сел блядь, полетел коммуникация с теми кто на улице на улице мы вынесу, выносим такой же экран чтобы э, пилот который держит ретранслятор понимал куда ему надо подвернуть чтобы э, связь была лучше и четче ты ж кофе, да, любишь? Да, и это матч по-любому получилось. Хотя не, неплохо. Будешь? Да, и его рот, конечно, втянул меня нахуй. Хуйня, мне Чего там, вон? Крутит. Бомбер, что ты будешь? Крепление до усал. Усал это, по сути, система, с помощью которой дрон инициируется. Происходит короткое замыкание. Вот такие вот пружинки ставятся на дрон. Дрон при ударе в цель. Соприкасается спица с пружиной, происходит замыкание, и с помощью этого инициируется электродетонатор, который взводит взживную часть нашего дрона, который уже не носит вплив або обуражение в урожьей технике по пехоте. <laughs> Но это был такой еще авантюризм. Первый раз мы вообще тупо в голом поле становились каким-то кустом, чтобы там побороть радиогоризонт, еще что-то. Прошли этот этап становления FPV, начиная вот от полетов на цифре, в маске, в ну, условной близости к врагу. Потом был этап работы со штативом, это на палке ты выставляешь на щелкле, тоже один ее крутит по направлению, по азимуту. Второй там опять-таки в маске же стоит, летит, и, там, третьим мавиком это все светит. И потом мы уже дошли до ретрансляторов, которые мы поднимаем в небо и с помощью которых мы с видеокартинкой до самой земли, до самой цели, которую нам треба уразу. Давай! Выставляем! Плюс взлетаю! Наша FPV в воздухе, пару минут подлётных, ориентируйтесь где они сами. Среди улицы в Андреевке вылазят два гранатометчика с одноразками, один делает выстрел, они это фиксируют, мы уже как раз были на подлете к селу, и там еще второй, типа, разворачивает, и мы начали подумали, что прилет был, а, нифига, а то был выстрел, и мы уже, типа, я тогда пилотировал, направляю нашу fpv уже в него, и попадаем мы четко, там, не знаю, в пятку, наверное, если судить по видео. Ну и получилась очень красивая картинка, и помогли штурмовикам, не дали этому пидору сделать выстрел. У него как результат оторвана нога по колено у этого паренька. Но я сомневаюсь, что он выжил, потому что логистика и эвакуация с Андреевки была крайне типа, непростая на тот момент для врага. блядь, пишник, это пиздец. Я не буду одна и текать. как ты одна чешешь. Три минуты подлетали в <тасвел> Що була была наша Ебать <тасвел> <тасвел> их <я> документов. <пасвел> Выкорени. Все, мы их выкурили, текают. <тасвел> ну, бля, да, они все нахуй с позиции, блядь. <плоткать> Ну, вообще, если вы впишешь на истории, это вообще очень классно, у тебя вообще никаких ограничений нет для ну, идти и просто в ⁇ бы все вражеская можешь ⁇ бывать. Это очень распространенное мнение, что это очень так легко, и типа ты видишь результат. В этом есть доля правды, да, ты видишь результат конкретно своей работы, потому что у тебя картинка, ты видишь, как ты влетаешь там, в машину, в технику и так далее. Но для того, чтобы это был такой результат, и чтобы это все хорошо получалось, мало просто уметь летать. Ты можешь там научиться на симуляторе, там немножко предречиться, на улице полетать еще на fpv -шке. так, ведь ты сможешь летать. Но тут есть очень много нюансов, например, там тот же самый рэп, погода, обстрел Отсутствие картинки, которая подсвечивает и так далее. Большая дистанция, там надо ориентирование также знать. Это все такие нюансы, которые не рассказываются в всех вот этих в школах и так далее. Зачастую в таких школах мало людей, которые были на боевом. А там что, стоит или нет? Бля, походу да. А, а, да нахуй, в дом ебали. Проб подбили. Петушары, ёпта например, на Бахмуте мы занимались поддержкой штурмов, и это мы называли рыбалкой. В принципе, там каждый раз, когда ты туда летишь, там постоянно какая-то техника едет, и постоянно мы ее там прихлопывали. Дошло до того, что они просто там несколько километров дороги сетками затянули, типа, мы их закошмарили. Все шарут с русских, типа, а русские долбоебы хуйней страдают. Ну, у нас уже тоже особенно на технику начали мангалы наваривать, те же сетки использовать. Но ну, оно действительно эффективное, но хоть как-то спасает. Типа. Пускай там по тебе долетит из трех FPV, по тебе долетит один. Это уже куда приятнее, чем все три словить ебалом. по ребу было проще как-то. Тут и реба больше, и немножко другая география рельефа. Те же самые КБ, РТ и так далее, они очень сильно начали охотиться за FPV-шниками. Условно, типа, если они там находят, они начинают туда накладывать очень плотно и очень долго. Дрончиков въебуть в хвосты в, в рыбу, так сказать, если замечают. Начинают кабами обстреливать и так дальше. Наш много дрончиков получили кабами. На тебя ничего не пожалеют, если засечут. Вот и все. Трах очень быстро приспосабливается к этому всему, приспосабливает свой рэп к этому, к нашим, так сказать, засобам, к тем же FPV, поэтому мы тоже стараемся постоянно менять частоты, как управление, так и видео, выдумывать что-то новое, чтобы, ну, сказать, допустим, они нас ждут типа на одном со своим рэпом, а мы заходим, по сути, с другим, и они охуевшие, блядь, как оно все залетело. Были недетоны, вот я, мы наблюдали у ребят со второго меха, тупо дрон типа падает прям в блиндаж к Пидерам, блядь, не идет он. Ну, пидор проявил остроумие, он схватил дрон, его выкинул с блиндажа, и он, блядь, затонировал. Ну, соответственно, пидор, скорее всего, 300, типа, может, и 200 даже. Блядь, русская смекалочка. Ну, типа, блядь, да, они их расстреливают, они взрываются, типа, лопатами пиздят, ну, типа, куча видео в интернете с этим всем, чисто, блядь. Я всегда всем говорю, блядь, не повторяйте ошибок, долбоебов то, что выдает государство, типа, так сказать, дроны, это говно откровенное, в которое нужно вложить еще снова же такие свои деньги, поменять там некоторые компоненты, чтобы оно долетело на дистанцию и достигло своей цели, а не упало и в поле. У меня какие-то, бачишь, шляхи для покращения FPV вообще движухи в нашей стране. хуя FPV надо. Пиздец. Давайте FPV будет работать. Вот и, работа. вот и все. заряжена. Остаток бенза здесь. Ротацию провели успешно. Да какой-то. как-то слово ротация дошли.